Мы вам очень часто рассказываем про втулки стабилизатора и, в частности, в последнее время про стабилизаторы. Да, действительно, стабилизаторы у нас занимают огромную часть нашей работы, но и втулки стабилизатора непосредственно сменные мы не можем сбрасывать со счетов. В данном случае есть такой миф, что полиуретановые втулки стабилизатора скрипят и жрут стабилизатор. Ребята, если у вас есть высшее образование, а иногда высшее образование не требуется, достаточно просто подумать и понять, что жрет стабилизатор и скрипит, это не сама втулка, а та суспензия, которая попадает в ту щель, которая образуется между втулкой стабилизатора и самим стабилизатором. И очень часто эта щель образуется по одной простой причине, потому что ваш мастер не понимает, что даже втулки стабилизатора нужно правильно устанавливать. Это не означает, что он закончил бурсу, купил 3 ключа и он является уже великим специалистом. Нет, ребятушки, мы